Ребята, проходите. Проходите к моему столу. Подходите, становитесь поудобнее. Проходите, ребятишки. Проходите, Виолеточка. Вот так, становитесь. Все, Аниточка. Так, иди сюда, Анечка. Ребята, я знаю, вы любите подарки. Любите? Да. Любите. Я сегодня принесла вам в подарок игру, которая называется «Столовая для птиц». Хотите в нее поиграть? Хотите? Я вам сейчас расскажу и покажу, как в нее играть. Здесь у нас есть большие карточки, на которых в центре изображены картинки-подсказки. И есть у нас маленькие карточки, на которых изображены птицы и корм для них. А раз это у нас столовая для птиц, значит мы должны что их сделать? Покормить, конечно же, мы должны их накормить. Мы должны их накормить. На большую карточку мы должны положить картинку с птичкой и картинку, чем она питается. Вот посмотрите. Это что за птица? Голубь. Чем мы можем его накормить в нашей столовой? Найдите картинку, чем мы можем накормить голубя в нашей столовой. Вот сюда, посмотрите, чем мы можем накормить. Так, а давайте посмотрим на картинку подсказку. Что здесь у нас нарисовано? Что это? Что это? Колосок. А в колоске у нас созревает что? Что созревает? Зерно. Значит, чем мы можем накормить нашего голубя? Зерном. Правильно. Так, а это что за птичка у нас? Разве? Это воробей. Чем мы можем накормить воробья в нашей столовой? Что нам картинка-подсказка подсказывает? Чем мы можем накормить? Что это за картинка? Что это? Хлеб. Значит, чем мы можем накормить? Правильно, Анечка. Да, правильно, молодцы. Так, а вот смотрите, какая замечательная, красивая птичка у нас с зеленой, желтой грудкой. Кто это у нас? Семечка. Чем мы его можем накормить? Семечками. Что нам картинка подсказывает, что здесь у нас нарисован подсолнух, правильно, Виолетта, значит, а в подсолнухе созревают семечки, и мы можем накормить нашу синичку в нашей столовой чем? Семечками. Ой, смотрите, а здесь еще одна красивая птичка. Что это за птичка? Снеги. О, ребята, посмотрите. А у нас больше нет корма. И посмотрите на карточке. Снегиря-то нечем накормить у нас. Да здесь нет ничего. Посмотрите, вот здесь веточка есть, а на веточке что должно быть? Ягодки. Но их здесь нет. А значит, и снегиря нам накормить нечем. Что же нам делать? Где же нам взять ягодки? Нарисовать? Вы предлагаете нарисовать? Ребята, здорово. Вы очень хорошо придумали. Мы умеем рисовать, и мы можем с вами нарисовать ягодки на карточке. А когда мы их нарисуем, тогда мы сможем продолжить играть в нашу игру. Да, ребята? Сможем. А скажите, а чем вы обычно рисуете? Красками еще чем? Карандашами? Фломастерами, а еще чем? Кисточками. Ребята, а я вас сегодня научу рисовать. Я покажу вам новый способ рисования. Печатание предметами. Знали вы такой способ? Нет, да? Вот я вас сейчас научу. Пойдемте с вами подойдем к следующему столу. Вот сюда, ребятки. Подойдите сюда ко мне. Все сюда. Встаньте там же поудобнее. Посмотрите. Давайте поудобнее. Да, вот так. Вот так, чтобы всем было удобно. Так, посмотрите сюда. Это веточка рябины. Веточка рябины. Ягоды рябины растут вместе, рядышком друг с другом. И называется это гроздь. Что это такое? Гроздь. И ягодки растут дружно, рядышком друг с другом. А посмотрите на красивые эти
ягодки. Скажите, какие они? Красные. А какие они по форме? Круглые. А какие они по размеру? Маленькие, ребята. Смотрите, какие замечательные у рябины ягоды. Они красные, круглые, маленькие по размеру. Посмотрите, все одинаковые и растут рядышком друг с другом. А теперь давайте подойдем к моему следующему столу. Вот сюда, ребятушки. Становитесь поудобнее. Ванечка, сюда подойдите. Вот так. Вот, умнички. Посмотрите, у меня здесь в подносе лежат предметы разные. Что у меня здесь лежит? Предметы. Какие? Все разные. Все разные предметы. А что здесь? Ну, Анечка, что? Пробки лежат, знакомые вам. Это что? Пробка. А это что? Кубик. Ну, не кубик, а брусочек, правильно, Анечка. То есть разные пробки. А вот смотрите, какая-то интересная, такой интересный предмет. Кто-нибудь знает, как он называется? Домик. Домик. Это штамп. Штамп. Так, а теперь, ребятишки, посмотрите, подумайте. И выберите, какой предмет подойдет нам для рисования нашей ягодки. Домик. Вот от какого предмета отпечаток будет похож на нашу ягодку? Давайте попробуем вот эту пробочку. Смотрите. Давайте попробуем ее, посмотрим, подойдет она для рисования нашей ягодки на карточке. Да. Я беру предмет, опускаю его в краску, тарелочку придерживаю и делаю на листе бумаги отпечаток. Вот так. Смотрите. Так, чтобы отпечаток получился четким, я каждый раз окунаю предмет в краску. Окунула, сделала отпечаток. Окунула, сделала отпечаток. А чтобы наш отпечаток не размазался, я лист придерживаю правой рукой. Посмотрите, какие красивые получились у меня ягодки. Какие они у меня получились? Круглые. А по размеру какие? По размеру какие они получились? Маленькие. Маленькие или большие? Большие. Большие. А посмотрите на карточку. Нам подойдет такой предмет, штамп, с помощью которого мы будем ягодку печатать? Разве подойдет он к нашей карточке? Да. У нас карточка, смотрите, гроздь маленькая, а такие ягодки, если мы напечатаем, подойдут они к нам, к нашей карточке? Нет, Аня, Маш, потому что их получится совсем мало, например, 3, да, потому что ягодки большие, а у нас ягодки маленькие, их много. Значит, этот предмет нам подойдет или нет? Нет. Так, хорошо, давайте попробуем. Так, ну давайте вот эту попробуем. Так, давай Ариша сама попробует, опускай. Так, предмет и делай отпечаток на листочке. Так, что у нас там получилось? Что у нас там получилось? Домик. Подойдет такой штамп нам для нашей карточки? Нет, нам нужно напечатать что? Рябину. Так, Анечка выбрала фломастер. Анечка выбрала фломастер у нас. Но фломастер у нас нету стержня. Значит, мы нарисовать не сможем ягодку. А сможем ее напечатать чем, Анечка? Колпачком. Так, сейчас Анечка попробует. Подойдет нам такой отпечаток от фломастера? Придерживает листочек. А ну еще поставь. Еще. Так. Ой, смотрите, ребята, какие у нас ягодки получаются? Маленькие. Маленькие получаются, круглые. Подойдут они у нас для карточки? Да. Если мы будем колпачком от фломастера печатать, подойдут, Варя? Да. Подойдут, да? Вам сегодня, мы же с вами в игру не доиграли, вам сегодня нужно будет нарисовать на карточке ягоды рябины. Рисовать будете вы, но прежде чем нарисовать на карточке, мы с вами нарисуем ягодки, каждый на своем листочке. Ягоды, нарисованные на листочке, должны быть четкими, аккуратными, вот такими, да, не размазанными. Понятно?
четкими, аккуратными и не размазанными. Сейчас мы все вместе пройдем и сядем каждый на свое место. Проходите за столы. А мы сейчас выйдем. У нас есть влажная салфеточка. Андрюша, садись. Так, посмотрите, ребята. У вас... Хорошо, у нас все. Смотрите, у нас с вами на столах лежат... Все, решили. У нас с вами на столах лежат листочки, на которых нарисована веточка рябины, но гроздь у нее без ягодок. Вы сейчас самостоятельно нарисуете ягодки при помощи выбранного нами штампа. А выбрали мы с вами что, ребята? Что мы выбрали? А что мы выбрали? Колпачок от фломастера. Вот сейчас вы самостоятельно нарисуете ягодку при помощи выбранного нами штампа, колпачка от фломастера. Итак, берем фломастер, окунаем колпачок в краску, берем правильный фломастер, окунаем колпачок в краску и делаем отпечатки, где у нас гроздь рябины. Рисуем много ягодок рядышком, чтобы у нас получилось много ягодки. Они растут дружно, Миша, на грозди. Вот у нас гроздь, а здесь на ней ягодки растут. На грозди, видишь? Гроздь без ягодок. Так. Бери, Лёрчик. Листочек придерживаете. Фиолеточка, вот у нас гроздь. И мы рисуем на грозди. Миша, на грозди. Вот здесь, Миша. На грозди. Вот умнички. Делаем отпечаток четким, аккуратным. Каждый раз обмакиваем колпачок и делаем один отпечаток, чтобы четкий отпечаток был. Вот. Раз. Два. Молодцы. Листочек не забываем придерживать, чтобы ягодки не размазались. Андрюша еще рисует. Мало ягодок, надо много. Какие молодцы, ребята. Здорово получается у вас. Много ягодок, молодец. Анечка старается, как и Марюша. Андрюша, рисуй, рисуй ягодку. Еще рисуй ягодку. Получается. Так, раз. Раз. Молодцы, ребята. Молодцы. Здорово получается. Кто закончил, поставьте наш фломастер в стаканчик. И если грязный пальчик, вытрите его. Если пальчики у вас не мылись. Держите. Вот молодцы. Ребята, я смотрю, у вас очень здорово получились. Вытираем душа. Вытирайте пальчики, берите свои листочки. И давайте мы посмотрим, что у нас получилось. Вытирайте пальчики, берите свои листочки и пойдемте посмотрим, что у нас получилось. Берите аккуратно листочки. Берите аккуратно листочки. И идите сюда. Подойдите ко мне. Сейчас мы их разместим на нашей доске. Ребята, посмотрите, какие красивые ягоды рябины у нас получились. Красивые? Да. А почему вам удалось нарисовать такие красивые и ровные ягоды рябины? Придерживали листочек, а еще почему? Анечка. Он и отпечаток.
Отпечатки. Какие делали отпечатки? Ровные. Ровные, четкие, да? Четкие отпечатки. А старались вы? Да. Старались, молодцы. Придерживали листочек, делали отпечаток четким. Я вот заметила, все старались сделать это. Поэтому и красивые получились у нас ягодки рябины. И я предлагаю вам всем вместе пройти к столам и вместе, раз у нас у всех получилось, напечатать ягоды рябины где? На карточках. Молодец, Анечка. Пойдемте, ребята, к столам. Иначе мы с вами не сможем поиграть в игру. Вот сюда, ребятишки. Так, идите сюда. У нас две карточки. Вот Андрюша, Настенька будут здесь рисовать. Вы будете рисовать здесь. И к нам еще Лерочка пойдет. Так, детки, на карточках вы тоже должны нарисовать аккуратненько. Берите каждый фломастер и вместе... Это желтый. Так, и вместе вот здесь рисуем ягодки. Вместе, детки. И все вместе мы теперь умеем уже рисовать ягодки. И у нас должно все получиться. Мы рисуем на маленькой карточке, а вы, ребятишки, на большой. Только аккуратно, это же у нас игра. Вспомните, какие должны быть отпечатки. Четкими, не размазанными. Так. Ой, аккуратненько, детки, чтобы нам не испортить игру. Ребята, посмотрите, мы с вами нарисовали ягоды рябины на наших карточках. Сможем мы теперь поиграть в эту игру? Да. Сможем. А скажите, чем вы нарисовали такие красивые ягодки? Фломастерами или чем? Колпачками от фломастеров. Ведь мы сегодня учились с вами рисовать, делать отпечатки предметами, да? И выбрали мы сегодня для рисования что? Что мы выбрали? Чем рисовали? Колпачок от фломастера. Вам понравилось рисовать таким способом? Понравилось. Вы научились сегодня? Научились. А вы кого-нибудь научите рисовать таким способом? Ведь другие ребята тоже, наверное, не знают. Кого бы вы научили? Я маму поняла. Ты маму научила бы? А ты Софийку научишь? Подружку свою, да? А я маму научила. А ты маму? А ведь можно с помощью разных предметов рисовать не только ягодки, а придумывать и другие изображения. Вот вы теперь научились этому способу и будете фантазировать и придумывать разные рисунки. Хорошо? Здорово. Ну, давайте мы теперь поиграем, раз у нас все для игры есть. Значит, у нас это кто? Снегирь. Веточка подсказка, которую мы дорисовали. О чем нам говорит? Чем мы его должны накормить? Ягодами рябины. Вот мы его и кормим. Здорово получилось у нас. Ребята, вы такие молодцы. Понравилось вам играть в игру? Да. Понравилось. Вы меня сегодня очень порадовали, поэтому я вам даю эту игру. Играйте в нее с удовольствием и других ребят научите. Хорошо? Хорошо. И рисовать научите, и в игру играть.